Добрый вечер. Меня зовут Евгений. Служу я в батальоне связи с августа месяца этого года. Призвался в марте месяца 10 числа в полки. Все время проходим службу. Надеемся на скорое окончание войны. Обеспечение у нас нормальное. Все есть. Продукты, оружие. Все у нас хватает. Благодаря ребятам, которые к нам приезжают, волонтерам. Конечно, у нас если бы не было очень туго. Пользуясь моментом, хочу передать привет своей супруге Марине, родственникам, отцу, тете Лене. А всем ребятам в Борисполе хочу пожелать мирного неба, быстрейшего окончания войны. Если будет такая возможность, что нас надо будет поменять, пожалуйста, не прячьтесь. Окажите свой долг Родине. Звати мене Михайло Олексенко, сам я родом з боку, Бориспільський район. Зараз знаходжусь у Бальцево. Приїхав на ротацію, поміняв своїх колег. Скажімо так, У нас тут все добре. Хочу передати привіт своїм рідним, друзям. Вони мене підтримують, телефонують. Все буде добре, слава Україні.